Дмитрий Волков, Юлия Ходорова, Первый канал, Лондон. В Оренбургской области удалось ликвидировать 3 очага природных пожаров. Еще один локализован. Населенным пунктам огонь не угрожает. В нескольких районах действует режим чрезвычайной ситуации. К тушению привлекли авиацию. А вот в соседнем приграничном районе Казахстана площадь пожаров за сутки выросла в 5 раз. Горит более 40 тысяч гектаров. Огонь уничтожил сотню домов. Известно об одном погибшем и 10 пострадавших. Эвакуировать пришлось около 2000 человек. Останавливали движение грузовых и пассажирских